Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня я хочу вам предложить связать вот такой белоснежный чудесный свитерок из модного интернет-магазина. Итак, в сегодняшнем мастер-классе я нарисовала схему для данного джемпера, и мы будем подробно рассматривать, как связать эту красоту. Сейчас я вам немножечко полистаю картиночки, вы посмотрите. Вот так он по спинке смотрится, джемперочек этот. У нас свободный крой, спущенный рукавчик, и немножко он у нас такой удлиненный вариант. Вот такие вот так спиночка, ну, конечно же, высокая планка, но это же свитерок, да? Так, смотрим, вот так вот он смотрится, очень красивый узор. Приближаю вам, девочки, смотрите, какой красивый узор. Так, далее пойдем посмотрим. Кстати, на этой картиночке вот он очень хорошо смотрится. Мне прям очень понравился узор, честно. И вот это вот белоснежное сочетание вот этого узорчика, такие вот красивые вот эти вот интересные закругления узора, очень миловидно, очень, так, знаете, эффектно привлекает внимание. Мне очень понравился. И схема, в принципе, несложная. Хочу вам честно сказать, когда составляла ее, немножечко там повозилась, но все получилось. И еще я хотела вам, девочки, показать одну фишку. Сейчас я вам приближаю. Смотрите, узор. Вы видите, вот здесь две лицевые у нас идут. Видите, две лицевые. Так вот интересно перекрестить косы. Я немножечко предлагаю свой вариант, как это сделать, чтобы вот эта лицевая, средняя лицевая, представляете, она должна идти поверх всех вот этих вот наших красивых фигурок. Вот хочу показать вам, где бы она тут... Так, здесь вот, наверное, хорошо можно увидеть. Да, вот здесь я смотрела, кстати. Вот здесь я рассматривала этот узор. Смотрите, видите? Вот видите, какое идет интересное. Две лицевые, и вот это вот перекрещивание за ним идет. Вот эту вот фишечку, это машинная, конечно, вязка. Сегодня я попыталась повторить спиц. Дорогие рукодельницы, я очень рада, что вы зашли на мой канал. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться. На моем канале много интересных мастер-классов по вязанию спицами и крючком. И их будет еще больше. Вы будете узнавать о новинках моего канала сразу же. Не забудьте поставить лайк под видео. Это поднятый вверх пальчик. Ваши лайки повышают рейтинг видео. И это не пустые слова. И к тому же, так видео попадает в вашу папочку понравившихся, и вы никогда его больше не потеряете. Что у меня получилось, кому интересно, посмотрите. Конечно, не так складненько получилось, как здесь на машинном вязании, но вот что-то наподобие я постаралась этого добиться. Итак, девочки, давайте с вами подробнейшим образом разберем, как вязать этот джемперочек. Будет вставляться описание с 44 по 54 размер. Сегодня я выбрала пряжу, предлагаю вам два варианта пряжи, одну потоньше и другую потоньше. Расчет буду делать для крупной пряжи. Ну, она, знаете, чуть толще средней вот этой толщины, то есть... В принципе, можно кто как хочет. Я смотрю, здесь крупная вязка. То есть здесь используется не тонкая пряжа. В принципе, это теплый свитер. Я так понимаю, что он рассчитан на холодную погоду. Он выполняет функцию не только нарядного, да, предмета одежды, но и вообще-то это свитер, да, видите, какой высокий отворот у нее здесь, в общем, это действительно зимняя теплая вещь, которая должна греть, вот, это главная ее функция, ну и, конечно же, выглядеть красиво и эстетично. Итак, сейчас мы, значит, начинаем выбор пряжи, смотрим. Для вязания этого джемпера я выбрала пряжу Alize Lana Gold Classic из серии. Это турецкая пряжа. В составе ее 50% у нас акрил и 49
51% акрил, 49 шерсть. В 100 грамм 240 метров. Хорошая очень пряжа. Она чуть толще, чем средняя считается. Вот. Но мне она очень приятная, она объемная. Знаете, из нее вязать одно удовольствие. Будем использовать спицы 4. Вот так выглядит узор. Вот. Показываю вам. Схему я нарисовала. И как альтернативу, девочки, хотела бы вам показать. Я начала этой пряжей, но не закончила, потому что она, знаете, не белая, да. У нас мы приближаемся к оригиналу, а у меня не оказалось вот этой пряжи Yarn Art Merino Deluxe 50. Она у меня, видите, молочного цвета. Я начала вязать образец, она потоньше. Просто вот эта пряжа, конечно, белая, она такая более толстенькая, а вот эта пряжа, она более тонкая. Я сейчас скажу вам метраж. В 100 грамм 280 метров, а состав такой же. 49% шерсть, 51% акрил. Вот. Ну, цвет вот здесь 502. Но он вряд ли вам молочный нужен. Мы же хотим белоснежный, да. Вот. А так она потоньше. Она прям чувствует, что потоньше. Вязала я ее спицами 3,5, этот узор. Тоже хорошо будет смотреться. Плотность будет, наверное, чуть-чуть отличаться. Если у нас сейчас получилось в 1 сантиметре 1,8, да, то здесь, наверное, будет в 1 сантиметре 1,9. То есть, в принципе, вот тоже можно сделать расчет самим. Вот. Сегодня я буду делать для этого образца расчет. По аналогии вы тоже сделаете для другой пряжи, какой вы выберете. Вот такой вот узор сегодня будем с вами вязать. Схема узора у нас выглядит вот таким образом. 18 петель она составляет и 16 рядов в высоту. Смотрите, девочки, я немножечко по своему, так сказать, опыту знаю, что, ну, я вообще по себе люблю вязать лицевые петли. У нас поворотные ряды, да, и я люблю лицевые ряды вязать. Изнаночные я люблю провязывать, как смотрят петли, или все петли изнаночными, да. Я уверена, что многие из нас тоже любят такую фишку. Приближаю вам схему, делайте скрин. И вот сейчас я хотела сказать вам о том, что здесь, вот на этой схеме, изображена путанка внутри вот этих ромбиков, да, она изображена, значит, когда у нас раппорт узора составляет 4 ряда. То есть лицевые я вяжу вот как здесь, а изнаночные ряды я вяжу, как смотрят петли. Понимаете мою мысль? То есть это не мелкая, так скажем, путанка. Она бывает 1 на 1, ну, тут 1 на 1, да. У меня 4 ряда раппорт узора. То есть первый ряд мы вяжем лицевая и изнаночная, да. То есть раппорт составляет 2 петли всего путанки. Вот. Второй ряд мы вяжем, как смотрят петли. Третий ряд мы меняем местами. Там, где была лицевая, вяжется изнаночная. Там, где была изнаночная, вяжется лицевая. И 4-й ряд вяжется, как смотрят петли. Вот такой вариант путанки я предлагаю. В оригинале там используется в каждом ряду идет смена. То есть там, где лицевая, была изнаночная. Я вот для себя упростила. Если у вас есть желание повторить рисунок точь-в-точь, как на оригинале, я вас предупреждаю, должна быть путанка, в каждом ряду идет замена наоборот, то есть меняется, да, где лицевая, изнаночная и замена. Так, теперь про выкройку. Сейчас я стала показывать очертания простые, без размеров. Вот такая выкройка у нас, девочки. Все тонкости, все нюансы, расчеты все делаются в последней части видео, когда я уже минут 10-15 до конца видео. Смотрите там.
Это самый конец мастер-класса, где я делаю все расчеты. Все рисую вам схематично, объясняю, какие размеры, сколько петель набирать, как располагаем узоры. Кто давно подписан на моем канале, прекрасно знает, что там я пытаюсь разжевать все досконально. Ну, а сбор информации у нас происходит вот в таком текстовом варианте, который я выкладываю под видео. Вот здесь вот размеры у меня 44, 46, 48, 50, 52, 54. Сегодня в нашем описании будут именно эти размеры присутствовать. Все я там вам скажу, все размеры вам скажу, как петли посчитала, скажу. И схематично изображу, как располагаются узоры, сколько раппортов на тот или иной размер набираем. Так, вот это все вы почитаете под видео, будет выложено для вашего удобства. По своему желанию, пожалуйста, конструируйте, изменяйте выкройку. Никто же вас не заставляет делать все, как тут вот я вам объясняю. Конечно же, включайте фантазию, фантазируйте, сделайте себе рукав с окатом, обычную классику, сделайте себе регланом рукав. Все на ваше усмотрение. Итак, сейчас приступаем к вязанию образца. Так, девочки, у нас с вами сейчас на спицах 38 петель я набрала для образца. То есть у меня здесь два раппорта. Раппорт составляет 18 петель и 16 рядов в высоту. И вот два раппорта, чтобы было понятно, как их там совмещать. Просто у некоторых, вязальщиц вызывает это, недоумение, что ли, как это совместить. Начинаем. Первый ряд. 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная и 2 лицевые. Первый раппорт связан. Вяжем второй раппорт. 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная и 2 лицевые. Второй раппорт связан, кромочный вяжем изнаночный. Все четные ряды, которые у нас являются изнаночными, мы будем вязать, как смотрят петли. Третий ряд у нас с вами. Вяжем раппорт 2 изнаночные. Затем нам надо вот эти 5 петель сейчас поменять местами, перекрещивать будем. Таким образом, смотрите, можно использовать вот эту дополнительную спицу, кому сложно. Давайте покажу способ, который я придумала. Значит, мы снимаем 5 петель на правую спицу. Затем вот эту центральную петлю я ее аккуратно вытягиваю вот так дополнительно на спицу, очень сильно вытягиваю, просто бросаю. Ее можно не вытягивать, а взять и переснять на вот такую спицу. Но я вот вам показываю свой способ. 4 петли, которые у нас с вами осталось за работой, меняем местами налево. То есть первые 2 и вот так за работой следующие 2. Так, и вот эти 2 не надо пока одевать. И вот эту среднюю петлю, которую мы ее специально вытянули, да, мы ее сейчас сюда, красиво развернутую, как лицевая, одеваем на левую спицу. Затем вот эти 2 возвращаем и вяжем 2 лицевые. Вот эту вот петлю, которую я вытягивала, центральную, я ее решил провязывать 2 способами. То есть раз лицевую сделала, да, вернула петельку, правильно развернув ее на левую спицу, и еще раз провязала. Вот. 2 раза провязываю. Затем вяжем 2 лицевые. Для чего? Для чего я это сделала? Дело в том, что
вот здесь вот очень-очень, ну как бы вот видите, некрасиво. Очень длинная получается петля, вот она все перехлестывает туго. Ну, вот такой способ я придумал, девочки, чтобы было как бы более эстетично, что ли. Кстати, в оригинале тоже 2 петли идут. Так. Ну, в общем, другого способа я не нашла. Вот так. Дальше вяжем 2 лицевые, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая и еще 2 лицевые. Раппорт связан. Такой же второй раппорт вяжем. 2 изнаночные. Затем следующие вот эти 5 петель перекрещиваем, как я и говорила, да, сняли на правую спицу. Затем центральную петлю я сильно оттягиваю. Вот эти вот петли, которые у меня, они за работой оказались 4, а центральная сильно вытянутая. Я ее еще и пальцем придерживаю. А вот эти 4 петли, которые у меня оказались на спице, я их меняю местами налево, перекрещиваю по 2. Вот. Но вот эти сейчас не возвращаю сюда, как обычно, а вот эту петлю серединную, которую держал пальцем, сюда, потом только эти возвращаю. И смотрите, вяжу, как 2 лицевые. Вот эту центральную вяжу 1 лицевая. Затем опять возвращаю на левую спицу и еще раз лицевой провязала. Вот так. И следующие 2 лицевые. Но это мое, так сказать, изобретение. Можете этого не делать, если кто не хочет. Дальше вяжем 2 изнаночные, 2 лицевые, лицевая, изнаночная, путанка пошла, лицевая, изнаночная, лицевая. И опять 2 лицевые. Раппорт второй связан, кромочная, изнаночная. Так, 4-й ряд вяжем, как смотрят петли. Вяжем 5-й ряд. Так, у нас с вами первая петля изнаночная. Затем вяжем 3 петли, перекрещиваем направо. Снимаем 3 петли. Первая за работой, следующие 2 перед работой. Вяжем 2 лицевые. Затем та, которая за работой, вяжется тоже лицевой. По центру вяжется изнаночная. И следующие 3 петли также перекрещиваем, но налево. Первые 2 перед работой, изнаночная за работой, вернули ее на левую спицу, провязали как лицевая и еще 2 лицевые. Так, дальше у нас идет изнаночная. Следующие 3 петли перекрещиваем налево. Первые 2 перед работой, 3 за работой, вяжем ее, эту 3-ю изнаночной и 2 лицевые. Здесь идет путанка: лицевая, изнаночная, лицевая. Дальше 3 петли перекрещиваем направо, снимаем 3 петли, первая за работой, следующие 2 перед работой, вяжем 2 лицевые, изнаночная. Все, связали раппорт. Второй раппорт вяжем. Значит, идет изнаночная опять. И меняем местами 3 петли направо, перекрещиваем. Первая за работой, 2 следующие перед работой. Вяжем лицевая, лицевая. Здесь у нас идет тоже лицевая, которая за работой была. По центру изнаночная. Перекрещиваем следующие 3 петли налево. Первые 2 перед работой. Затем 3 за работой. И эту 3-ю вяжем как лицевая, 2 лицевые. Так, связали, да? Дальше идет изнаночная. Перекрещиваем следующие 3 петли налево. Первые 2 перед работой, 3 за работой. 3-ю вяжем изнаночной, она первой стала. Затем 2 лицевые. Путанка идет у нас лицевая,
изнаночная, лицевая и снова перекрещивание 3 петель направо. Первая заработает, следующие 3 перед работой вяжем 2 лицевые и изнаночная и кромочная изнаночная. Так, 6-й ряд мы вяжем, как смотрят петли. Вяжем 7-й ряд. В 7-м ряду вяжем. Значит, у нас сейчас перекрещивание начинается 3 петель направо. Первая за работой, следующие 2 перед работой. Вяжем 2 лицевые, лицевая, путанка идет изнаночная, лицевая, изнаночная. Затем перекрещиваем 3 петли налево. Первые 2 лицевые перед работой, 3 за работой, ее вяжем лицевой. И здесь 2 лицевые. Затем идет изнаночная. Следующие 3 петли перекрещиваем налево. Снимаем их. 2 перед работой, 3 за работой. Вяжем 3-ю изнаночной, 2 лицевые. Дальше идет путанка у нас, 1 всего петля лицевая. И снова перекрещивание 3 петель направо. Первая за работой, следующие 2 перед работой, вяжем их как 2 лицевые, изнаночная. И еще 1 изнаночная. Это был раппорт узора связанный. Следующий раппорт вяжем также. Перекрещиваем 3 петли направо. Снимаем и вяжем 2 лицевые, лицевая. Дальше идет путанка, изнаночная, лицевая, изнаночная. Следующие 3 петли перекрещиваем налево. Первые 2 перед работой, 3 за работой, и эту 3-ю вяжем лицевой, затем 2 лицевые. Затем у нас идет изнаночная, и снова перекрещиваем 3 петли налево. Первые 2 перед работой, 3 за работой. 3-ю вяжем изнаночной и 2 лицевые. Путанка по центру лицевая. И снова перекрещивание 3 петель направо. Первая за работой, следующие 2 перед работой. Вяжем 2 лицевые, изнаночная. И раппорт заканчивается изнаночной, кромочная тоже изнаночная. Связали. 8-й ряд вяжем, как смотрят петли. 9-й ряд. Самый простой, без перекрещивания. Вяжем 2 лицевые. Путанка идет изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. 2 лицевые, 2 изнаночные. Затем идут 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные. Связан раппорт узора. Второй такой же вяжем. 2 лицевые, путанка идет изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Затем 2 лицевые, 2 изнаночные, снова 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые и 2 изнаночные. Второй раппорт связали, кромочная, изнаночная. В 10-м ряду вяжем все петли, как они у нас смотрят. 11-й ряд у нас с вами. Вяжем 2 лицевые. Путанка начинается лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, 2 лицевые. Затем идут 2 изнаночные. И вот эти 5 петель будем менять местами. Итак, там у нас центральная петля выделяется, да? Снимаем 5 петель на правую спицу. Затем вот эту центральную я, помните, вытягивала. Вот я ее сейчас сильно вытяну и оставлю вот здесь, перед работой. Следующие 2 будем менять местами. Значит, первая налево перекрещиваем. Первая у нас идет первые 2 петли перед работой, следующие 2
за работой, мы их не одеваем, не возвращаем на правую спицу, на левую, то есть мы вот эту центральную, нам надо ее сюда в первую очередь вернуть, и потом уже эти две. И вяжем лицевая, лицевая, по центру вяжем лицевая и еще раз лицевая. И дальше идут еще 2 лицевые. Вот так я придумала делать. Затем вяжем 2 изнаночные. Раппорт связан. Второй раппорт вяжем самостоятельно точно так же. Вяжем в 13 ряд. Итак, у нас с вами сейчас 3 петли перекрещиваются налево. Меняем местами. Первые перед работой 2, третья за работой, третью вяжем изнаночной и первые 2 лицевыми. Затем идет путанка. Лицевая, изнаночная, лицевая. Следующие 3 петли перекрещиваем направо. Сняли 3 петли, изнаночная, первая за работой, следующие 2 перед работой, вяжем 2 лицевые, изнаночная. И еще одна изнаночная. Следующие 3 петли по логике перекрещиваем, да, направо. Первая за работой, следующие 2 перед работой, вяжем 2 лицевые. Так, а здесь у нас будет тоже лицевая, которая за работой была. Здесь идет изнаночная. Следующие 3 петли перекрещиваем направо, налево. Первые 2 перед работой, третья за работой. И вяжем ее тоже лицевой. И эти 2 лицевыми вяжем. Связали, да? И дальше у нас идет 1 изнаночная. Вот так. Связали раппорт. Следующий раппорт вяжем. Перекрещиваем 3 петли налево. Я буду молча вязать, кому интересно, смотрите. Вяжем изнаночные, 2 лицевые. Путанка у нас идет лицевая, изнаночная, лицевая. Затем 3 петли перекрещиваем направо. Вяжем 2 лицевые, изнаночная. И еще одна у нас изнаночная здесь есть. Затем следующие 3 петли перекрещиваем направо. Первые 2 перед работой вяжем лицевыми. То, что у нас за работой, тоже лицевая. Затем идет изнаночная. 3 петли перекрещиваем налево. И вяжем как изнаночная 2 лицевые. И осталось в раппорте изнаночная. Кромочная тоже изнаночная. 14 ряд вяжем, как смотрят петли. Итак, у нас в раппорте остался последний лицевой ряд. Вяжем 15 ряд следующим образом. Первый идет изнаночная, затем перекрещиваем 3 петли налево, первые 2 перед работой, третья за работой, ее вяжем изнаночной, эти 2 лицевыми провязываем. Затем у нас по центру будет идти лицевая, 3 петли следующие перекрещиваем направо, первая за работой, следующие 2 перед работой вяжем лицевая, лицевая, а та, что за работой, изнаночная. Еще одна изнаночная. Затем 3 петли перекрещиваем направо, первая за работой, третья, вторая, третья перед работой, вяжем 2 лицевые, изнаночная, еще одна. Так, вру. Не изнаночная, а вяжем ее лицевой. Затем эта путанка идет. Изнаночная идет, опять лицевая, снова изнаночная. Так. И следующие 3 петли перекрещиваем налево. Первые 2 перед работой, третья за работой. И эту третью вяжем лицевой. В путанке она будет. И опять 2 лицевые. Закончили ряд. Раппорт. Второй раппорт точно такой же, да, изнаночная, перекрещиваем 3 петли налево, вяжем изнаночная, 2 лицевые. Затем у нас идет лицевая по центру, перекрещиваем следующие 3 петли направо, 2 лицевые
вяжем изнаночной за работой, опять еще одна изнаночная, перекрещиваем 3 петли направо, первые 2 перед работой, затем у нас идет лицевая изнаночная путанка, лицевая изнаночная и следующий перекрещиваем 3 петли налево, поменяли их местами, провязали лицевая и еще 2 лицевые остались, кромочная тоже изнаночная. Так, 16 ряд вяжем, как смотрят петли, и раппорт узора у нас повторяться будет с первого ряда. Сейчас будем делать влажную тепловую обработку образца, чтобы нам с вами сделать расчет плотности. Делаем влажную тепловую обработку образца с помощью горячего пара. Так. И теперь во влажном состоянии полотно резко тянем в разные стороны. Вправо, влево. Высоту, ширину. Все тянем. Так, еще разочек увлажним. Еще тянем. Все, потянули, вроде бы теперь хорошо, все влажненько. Расправляем узор наш, даем ему сохнуть время. Итак, измеряем с вами ширину полотна нашего высушенного уже. Прикладываем линеечку, кромочные у нас также участвуют в расчете. Так, у меня получается 21 сантиметр. Еще разочек, в другом месте померяем. Также 21 сантиметр, и мы 38 петель набирали. 38 петель делим на 21 сантиметр. Получаем плотность 1,8. Запишем это вот здесь, на нашем листочке, чтобы не забыть. В 1 сантиметре 1,8 петель. Теперь по вертикали то же самое делаем. Прикладываем линеечку и измеряем высоту узора. 22 сантиметра. И у меня здесь участвует 3 раппорта. 3 раппорта. 3 раппорта. Сейчас я еще раз посчитаю. 1, 2, 3. Да, 3 раппорта по 16 рядов. 16 умножить на 3 это 48, и поделим на 22 сантиметра. 48 рядов поделим на 22 сантиметра, получим циферку 2, можно сказать, 2, да? Запишем, что в 1 сантиметре 2,2 ряда. Вот эти цифры сейчас очень будут нужны нам в дальнейших расчетах. Сегодня выкройка, такой упрощенный вариант. Начинаем мы вязать снизу вверх все детали. И у нас с вами расчеты сейчас пойдут вначале по спинке и переду. Спинка и перед вяжутся одинаково, отличаются глубиной выреза горловины. У нас здесь будет идти планка нижняя, резинка 1 на 1 на высоту 7 сантиметров. Затем переходим на распределение узоров, то есть на узор. Добирать будем для размера 44-46, ширину спинки я делаю 51 сантиметр. Умножая на нашу плотность 1,8, которую мы только что рассчитали, получает 92 петли. Второй размер у нас 48-50. Ширину спинки берем 58 сантиметров. Умножаем на плотность 1,8, получаем 102 петли. Знаете, тут даже 57 получается, вот так. 57 сантиметров, 102 петли. Так, и далее идет третий размер, ширина 61 сантиметр, 52-54 это размер,
набираем 110 петель. Распределение петель я всегда рисую вот таким образом. Представьте, что это ваш наборный ряд, и вот они у вас слева направо идут узоры. 5 раппортов подряд у нас с вами умещается для первого размера, ну и соответственно кромочная справа, кромочная слева. По 18 петель, так они идут значит, друг за другом, ровно. Ровно 5 раппортов, плюс 2 кромочные. В сумме составляет 92 петли. Для второго размера 48-50 у нас также остаются 5 раппортов, но крайне правые и крайне левые я добавила по 5 изнаночных. То есть начнем с 5 изнаночных, затем 5 раппортов подряд по 18 петель и закончим все 5 изнаночных. По-другому здесь никак не получается. И плюс, конечно же, кромочные. В сумме это 102 петли. Получается, для третьего размера 52-54 у нас с вами 6 раппортов в целом, и это 110 петель. Это кромочные сюда считаем. Давайте посчитаем. 18 петель умножить на 6. 108 петель плюс 2 кромочные. 110 петель. Понятно, да? Так, с этим все мы определились. Давайте посмотрим на вырез горловины и плечи. На вырез горловины у нас придется с вами по расчетам, значит, при ширине 20 сантиметров на первый маленький размер 36 петель, на второй размер 38, на третий 40 петель берем. Вот. Закрывать, как их закрыть и скруглить, на какой высоте, это будет все объяснение под видео выложено в текстовом варианте, девочки. Я об этом сейчас не буду заострять внимание. Все почитайте сами. На плечи, соответственно, у нас приходится 28, 32 и 35 петель в зависимости от размера. Высота проймы делаю на первый размер 20 сантиметров, второй 22 сантиметра, третий 24 сантиметра. Ну все. Еще я хотела сказать про общую длину. Знаете, не короткий у нас, не укороченный вариант, у нас полноценный вариант. Беру среднюю высоту, длину изделия 60 сантиметров, это все вместе с планкой. Вот. И хочу вот что вам сказать, девочки. Дело в том, что очень важно здесь правильно рассчитать ряды. То есть надо вязать согласно вертикальной плотности. То есть по рядам мы будем вязать, а не сантиметрами измерять длину изделия во время вязания. Почему? После стирки у нас с вами, как правило, трикотажное полотно сильно вытягивается. Чтобы избежать вот этого нежелательного чрезмерного растяжения, применяется коэффициент плотности, который мы с вами как раз и посчитали. Да? То есть мы с вами, давайте вот на примере, первый размер 60 сантиметров, если у нас длина на все размеры, там, конечно, ваша вот эта мерка может быть личная. Вы можете его укороченно сделать, можете еще длиннее, как тунику сделать. То есть ваше желание. Я вам сейчас показываю как учебный материал, как это надо посчитать. 60 отнять 7, это планка. Итак, общая длина 60 отнять 7 планка, которая вяжется резиночкой 1 на 1, получается 53 сантиметра. Отнимаем 20 сантиметров, у нас пройма, высота, получается 33 сантиметра. То есть вот это расстояние составляет 33 сантиметра. То есть где вы ставите метку, где у вас будет шов рукава начинаться. Да? И вот эту вот величину надо обязательно перевести в ряды. 33 мы умножим на вертикальную плотность 2,2, которую мы только что считали. Это будет 72 ряда. Я пишу 33 сантиметра, это 72 ряда. И когда будем вязать, мы будем знать 72 ряда, опа, ставим метку. Здесь начнется у нас пройма. Понятно, да? К длине изделия также применяется, то есть на какой высоте у нас будет формироваться вырез горловины. Кстати, вырез горловины по спинке, видите, я сделала. У нас 2 сантиметра будет его глубина. У переда 10 сантиметров я сделала вырез горловины, глубина. Вот.
Теперь давайте перейдем к рукавчику. У рукава по низу набираем также для планки 52, 54, 56 петель. Можете увеличить это количество. Я просто люблю тугой, вот здесь вот, чтобы манжета была. После этого вяжем на высоту 10 сантиметров планку резинкой 1 на 1. И далее переходим на узоры. Вот. Что касается скоса, тут же у нас идет формирование скоса. Смотрите, девочки, 72 петли у нас будет в самой широкой части. Это все по нашим величинам. Первый размер 40 сантиметров, ширина самой широкой части рукава, второй размер 44 и на третий размер 48. И умножили все эти сантиметры на плотность по горизонтали, получили 72, 80, 86 петель. Смотрите, от планки до конца рукава у нас стоит размер 35 сантиметров. Конечно, это будет ваша индивидуальная мерка. Рост у нас у всех разный. Измерите свою длину рукавчика, да, и сделайте свой расчет. Я расскажу вам, как посчитать этот скос. То есть, как нам прибавки эти делать равномерно. Вот в чем суть расчета скоса. Ну вот, смотрите, 35 сантиметров я также умножила на нашу плотность по вертикали 2,2 и получилось 78 рядов. Далее, смотрите, из 72 петель, первый размер показываю, 72 петли, по низу 52, разница это 20 петель. На каждый скос придется прибавлять по 10 петель. А теперь мы вот эти 78 рядов, высота скоса, делим на вот эти прибавочные 10 петель, да? То есть вот что мы устно можем. 78 рядов делим на 10 петель. Получается вот такое число. Ну, то есть в каждом восьмом, округляем, в каждом восьмом ряду должна быть прибавка. Аналогичным образом мы посчитали другие размеры. Я тоже посчитала, в описании это все будет. Да? Тут у меня получилось 13-15 петель. Теперь, что касается распределения узоров. Да? Смотрите, 52, 54, 56. Давайте поделим на 52, разделим на 18. Сколько у нас раппортов? Ну, у нас здесь вот 2 раппорта и чуть-чуть не хватает. То есть у вас расположение будет... слушайте, а если нам ровно 3 раппорта сделать и не мучиться? 3 умножить на 18. 54 петли, да? А давайте так и сделаем. То есть, смотрите. У нас будет 3 раппорта, да, по 18 петель. Одна кромочная справа, одна кромочная слева, да? То есть надо будет еще плюс 2 кромочные. Давайте так. В последнем изнаночном ряду нашей резинки мы будем прибавлять петли. Для первого размера, там где 52 петли было, мы прибавим с вами до 58, то есть на узор выходим с 58 петель, должно быть на все размеры. Потом вот эти скосы. Тогда вот это сейчас все пересчитывать надо. 58 петель у нас, 3 раппорта подряд умещается. Красиво, хорошо. Все петли, которые вы будете по скосу прибавлять, можете включать их просто в изнаночную гладь, чтобы не заморачиваться с узором. Здесь трудно будет выводить. То есть вот у нас 3 раппорта будут идти по центру рукава с 2 сторон изнаночной гладь. Нормально будет смотреться, там внизу рукава ничего не видно. Так, 58 петель, да? И сейчас пересчитаем. 72 поверху отнять 58, получим 14 петель. То есть надо будет прибавить с вами 14 петель. Делим на 2 скоса, 7 петель всего будет прибавляться, девочки. 7 петель. Затем 80 отнять также 58. 80 отнять 58, 22, то есть 11 петель будет прибавляться по каждому скосу. И 86 отнять 58, 28 делим на 2 скоса, 14 петель будет на каждый скос. И вот сейчас считаем, 78 делим на 7 петель, которые надо прибавить. 78 рядов делим на 7 будет у нас в каждом 11 ряду. В 11 ряду. Затем, там, где у нас второй размер, 78 делим на 11 петель по каждому скосу в каждом 7 ряду.
И там, где у нас 14 петель, получается 78 делим на 14 петель. Это будет, вот здесь вот надо будет чередовать. Здесь, видите, такая цифра, то есть мы ни в пятом, ни в шестом не можем написать. Давайте сделаем, чтобы было хорошо и складно. Первая прибавка в пятом ряду, следующая в шестом, в пятом, шестом. То есть чередуем, да? Чередуем в пятом и шестом ряду прибавки. И так 14 раз подряд. Так, ну и все, мои хорошие, собственно, все мы с вами посчитали, все распределили. Шикарно все получается. Давайте, до новых встреч. Описание будет у нас под видео в текстовом варианте. Еще раз напоминаю об этом.